Вот смотрите, девчонки, наша с вами новиночка. Обновленный новамин со 100% натуральным составом. Я уже тоже не удержалась, взяла себе попробовать. Уже даже открыла. Вот смотрите, вот такие вот капсулки здесь. Принимается очень легко. Пьется по одной капсулке один раз в день вместе с едой. Здесь у нас 60 капсул. Курс рассчитан на 2 месяца. Вот, витаминки обалденные. Особенно сейчас актуально в период весенний, так как у нас сейчас обострение различных заболеваний, плюс простуды. Очень хорошо для поддержки организма. Девчонки, всем советую, попробуйте наш новый премиальный продукт.